Хожу, хожу. Пикники, тут солнышко, все. Остальное, да, привет, здорово. Так ты пока сидишь тут, блин. Костер горит, вроде ничего не потухает. Так. А что вот это раски такие дымные рыбки? Ох, рыбушек еще взял. Потому что очень сильно голодает, потому что я рыбы свою не нашел, потому что такой, кто ее сожрет. Так, посмотрим, что тут у нас по радио. Блин, что-то такое было. Опять по голове ударил меня. Арбалет. Плохо люблю арбалет. Утечка. Там опасно. Волк! Это волк! Ой, это... Всем привет. Я понимаю, что делать вот такое вот странное начало. Поедем немножко. Я иду по тропинке. Только опять волк. Тут что-то написано. Вот даже опасайся сирен. Что тут происходит? Ничего не понятно. Ребят, если что-то вы понимаете, пишите в комментах, что происходит. Подъезжаем. Все? Что-то звук странный. Такой сейчас был. Будто кто-то шелохнулся. Странно. Ладно. Что мне еще делать? Не знаю. А? Что такое? Труп! Что труп делает? Что тут происходит? Где-то вроде вода. Что-то я еще видел. Нет, какие-то тут еще были какие-то маленькие взрывы. Тут за фигня. Ничего не понятно. Вот. Написано какой-то код. Уже забрал 2. Теперь цифра 0, 2, 2. Найти еще. Цифра кода. Что это, ребята, вообще? Что происходит? Пока не понимаю сам. Вот зачем вот я захотел с этим пацаном, которого даже не знаю, поход пойти, я просто прогулся. А там он, кстати, может, пойдет со мной в поход и, наверное, просто идет самую большую ошибку в моей жизни. Золотой меч. Ладно. Что-то такое. О, еще. Что-то происходит. Уже 3 нашел. Так, третья цифра 7. Стоп, это что такое? Это что-то, ребята, было. Что, блин? Я тут, я жив. Видели? Это был какой-то монстр.
Или какая-то на башке сирена. И это как-то связывается, что ли, с ним по табличками. Нет, я в это не хочу верить. Ой! Пацаны сирен сказали. Что за сирен слушай? Я тут. Ой, сирена. Вот ты будет. Что мне делать? Найти бумажки. Он тут. Тут был. Убил. Кстати, точно попадание. Не хочу этого больше. Он встречать. На, водички попытаться. А, что-то! Что такое? Это... Ой, что-то такое было. Ой, блин. Нет, тебе. Блин, поедь. Сейчас, ребята. Не знаю. Я такие вот мужиком пошел. Вот пошел в зоопарк, куда он и хотел. Все. О, что такое? Тут написано. Ладно. Блин, тут вода. Это вода какая-то. Да ну нет. Вот, немножко рановато. Тут снег есть еще. Так, мне нужно еще найти. Четвертая цифра это 0. То есть не 0. А, мне показалось 1. Цифра 1. Там, видимо, я нашел место там, где можно ввести код. Где там его надо вводить. И когда я введу, и будет чики-пуки. Надо пойти, блин. Ну вот это так еще. Поесть. Ух. Правда. О! Немножечко много подноваться. Она терпимо. Что это вообще за монстр какой-то? Понятно. Так, что тут? Понятно. Так, ладно. Надо бы пойти. Главное, я этого монстра опять не встретить. Так, тут какая-то гора. Попробую на нее забраться. Не очень стрёмно, ребята. Не очень стрёмно. Что, блин, происходит тут? Меня волк этот испугал. Хотя, видимо, тут нет. Я такой части почти ничего не расследовал. Там только одну бумажку нашел с кодом. Давайте пойдем опять туда. Найти еще код. Здесь тут этого монстра не будет. Блин. Ну вот. Отошли от меня. Кто? Больно. Почти меня загрыз. Что это за штука? Опять нету хода. И опять тут. Кто мне еще может пойти? Ладно. Давайте тут будем ходить. Маленькие забывают. И там Машка. Тут написано, тебе не спастись. Еще посмотрим, кому тут не спастись. А кому спастись. Так, что тут? Видимо, пусто. Так, все почки проверяем.
ударил. Блин, пока не пойму, кто меня ударил. Чтобы от этих ударов убежать. Это было забавно. Нет, спастись. Палашка положила обратно. Так, вообще, что? То типа я-то положит. Попробую открыть. Нет, не получается. Палашка обратно. Еще идите. О! Просто ад. Кажется, я видел этого монстра. Ладно. Надеюсь, это не так. Пока попытаюсь найти хоть что-то. Вроде там монстра нету. Никого другого нету. Кроме меня этого монстра. Это может как-то непонятно где. Я в этом лесу, блин. Поскорее убираться отсюда. Все. И еще и эта цифра 5. Не, цифра 9. И последняя цифра нужна. Я хоть могу подбирать, но там нет точно нужна. Последняя цифра. То вдруг что-то нету в виду и больше не будет у меня ни одной попытки. Поэтому я все проверю. Так, смотри, так, тут я побежал туда. Где-то туда и где-то этот монстр тут ходит. И вот интересно, где. Мне очень сильно окружает вселенной. И после этого я лезть на доме. Но я выживающий. Хотя он меня очень сильно бьет и оглушает. Так. Пожалуйста. Еще арбалет. Мне кажется, ли он был там. Так, может, ну тут эта яма без просто не может так быть. Мне она очень сильно бить переходится. Ну, блин. Отлично. Понятно. Ах, конечно, не рыба, но хоть что-то. Так, да. Это будет проще немножко поискать. Который я хочу. Ой, и опять тут. Ну и кстати, я поняла полностью, только она в лавинной печи нету ничего. Так, вкрутили тоже. Неужели? Все, я умру. Надо почти правду. Ничего тут. Я никогда не спасаю. Так я еще. Если мне странно пойду, то мне что-то правда. Я не проверил все до конца. Блин, да реально. Я там все до конца не проверил. Травлен сейчас.
вода. Плавать не так сильно. Максимум пару метров могу проплыть. Каким-то способом. Ой, ладно, почти забрался. Ой, ножка. Мне очень сильно ноги болят. Очень сильно горло уже высохло. Я очень больно втелился в саму. Потому что этот монстр настолько сильный. Я не знаю, это с чем сравнить этого монстра. О! А! Сладкие! Кусты так колючие. Блин, реально. Кусты так колючие. Так я попробую где-нибудь тут поискать. А, где это я? Могу выбраться отсюда. Реально. Мне помогите кто-нибудь. Я же тут монстр тебе позову. Выбраться. Я что тут застрял? Видимо, правда. Ладно, выбраться. Ух, это елка. Переполз, блин, перепожись. Включить просто немножечко опыт зарядить, но я только завис. Надеюсь, этот ролик попадет на мой канал. И кто-то знает об этом. Так, ладно, что тут? Ой, блин, я тут даже много раз. Видимо, это все. Написать. Чуть не подвернул. Найти хоть что-то, что мне поможет. Ну, вот они вот пиво мне. Вот всегда этот код напоминает. Какой код именно? Я пока еще точно не знаю. Вы подойдите туда. Может, это что-то будет. Ой, нет, не случайно. Ох, как это, блин, убийство. Пусто. Вот, пытаюсь каким-то хотя бы способом опять-то прийти, только вот не подойти, случайно упал. Я оступился и упал. Что-то очень даже все тут проклято. На все, это на все проклятие наложено. На все. Вроде, я хотел сказать, вроде добрый, кроковые. Эх, нажал. Не нажал, как он называется, ничего. Придется просто походить немножечко на нож. Мне случайно показать, то что... Ой, не важно, не об этом. О другом, как отсюда выбраться. Тут, значит, где-то есть что-то. Ничего нет. Вот большая дыра. Пройдем, вот что мне там еще и надо. Вот что-то какой-то цвет. Разглядеть точно не могу. Везде заросли. И опять на том месте. За тебе. Что-то мне, если хоть тут кто-то, что я
этого кого-то кое-каким образом не стало. Он монстр еще не видел. Перебывать нет смысла. Видимо, он куда-то ушел или просто пока наблюдает. А потом последний момент и убьет. Я пока пытаюсь найти эту бумажку. Пока я нигде не вижу. Давай, я этих прикосновенников. Может, мне реально не спастись от той записки? Может... Так, у меня появилась идея. Так. Пьем. И... Нет, не сработало. Записку с собой. Так, показать потом полиции. Тем разобрал. Эту трупу я как-то не знаю, что с ним делать. Она... Стрёмный такой. Он мне напугал. Я это напугал. Вот, орёл, оказывается. Умер. Ой. Тут пока злая. Цыпочка. Эх. Так. Надо тут спастись. Надо спастись тут. Либо мне на только не хватит. Пытаюсь найти. Мне кажется, мне не пошли. Так, может сработает речь. О, там что-то есть. Как это использовать? Так. У меня появился какая-то штучка. Давайте посмотрим, как ее, блин, использовать. Давайте попробовать, что-то может не сделать. Что-то не получается, может... Все, я знаю, что теперь не делать. Ладно, главное, что я спасен. Что? Тут. А? Что? А? Что? Когда обстрел? Я ничего не вижу. Что? Кирюха? Да, это я. А это еще кто? Браплей. Что? Это так. У Браплей, значит, это Кирюха? Да. О май гад, что, блин? Ой, я. Все, наконец-то. Я выжил. Это дико. Стоп. А тоже пацана. А пацан тут где? А, что?